погибший от рук, словно скажем, цветуша. И четвертая часть смертей обстоятельства, при которых погибли правоохранители. Четыре направления, которым определяет внимание следствие, на котором работает следственная группа в руководством Генеральной прокуратуры. В этих рамках работают следователи прокуратуры, МВД и служба безопасности Украины. Мы сегодня говорим о первом этапе. Как сказал Генеральный прокурор, продолжается следствие. Поэтому мы сегодня говорим только о тех фрагментах, которые приняли решение, что возможно и допустимо сегодня вскрыть. Один из таких фрагментов – это ситуация, связанная с поведением в этих ситуаций массовых расстрелов, так называемый спецроты первых. Uh, и эпизод мы сегодня uh, можем рассматривать подробно, когда речь шла о стрельбе, касающейся uh, происходящей на улице Институтской. Uh, и со стороны я хочу попросить вас, покажите uh, слайд с одной стороны, да, uh, На улице Институтской со стороны Октябрьского uh, дворца, переработала uh, эта спецрота под руководством задерживала на настоящий момент руководителя майора милиции садовника Дмитрия Николаевича. Нами установлены личности всех участвующих в этой операции. Степень причастности, степень участия и так далее находятся в стадии уточнения. Идут соответственные действия. Мы здесь подробностей сегодня давать не будем. Но хочу, чтобы вы посмотрели на предварительную схему на предварительную схему стрельбы э, этой специальной роты, которая происходила на улице Институции. Э, в этом направлении погибло, по нашим представлениям, 17 человек. Среду слишком для слайдов. Погибло 17 человек. Вот мы говорим о направлении, когда из э, сбоку от э, первого дворца, находящиеся на позиции спектр дубеку, с на рукавах, имея на руках э, боевое оружие, которое было выдано, обстоятельства выдачи этого оружия, разрешающие документы, чья команда, это предмет отдельного разговора. Э, это подразделение открыло стрибу по протестующим, в том числе э, прицельную стрельбу. Сейчас с нами ведется э, экспертиза оружия, э, экспертиза э, баллистическая, экспертиза и другие. Заранее надо сказать, что прежний руководство МВД и э, спецподразделение Верхов сделано все, чтобы любые расследования на этом были невозможны. Сжигалась одежда, бросалось оружие, уничтожались документы и так далее. Поэтому для того, чтобы прийти к жесткому обоснованному выводу, нам пришлось много поработать и еще придется. В данной ситуации установлены факты, при которых, например, при экспертизе оружия мы видим что из одного из автоматов, прошедшего экспертизу, где-то 8 человек. То есть это прицельная э, стрельба, произведенная одним из э, этих сотрудников. Мы сейчас не будем давать дальнейшие уточнения, потому что существует презумпция невиновности, существуют процессуальные э, необходимости действия, но э, позиция следователей, моя позиция, гражданского человека в непроцессуальных порядках находится в том, что все эти задержания, которые произведены, обоснованы и э, есть кому ну, очень серьезное основание и открытость. Существует множество различных фотографий, фиксирующих э, особенности находящихся, э, находящихся в этот момент людей здесь на огневой позиции, Существуют физиологические особенности, существует видео, существует э, анализ, существуют съемки, где, где люди находятся без масса, которые позволяют нам идентифицировать позицию каждого из стрелков, э, каждого из бойцов на этой ситуации. Смею надеяться, что этот эпизод будет расследован в, еще в ближайшее время, и э, э, если пройдет достаточная проверка со стороны Суда в обществе видит абсолютно полную картину с детальными доказательствами, от экспертиз до соответствующих показаний. С вашего разрешения я больше детально по этому сектору говорить не буду и остановлюсь на втором, теме, втором секторе, который мы обсуждали, это убийство, произошедшее в результате действий Банк формирований под руководством руководителей МВД. Я прошу по схему да, Мало что видно, все-таки. ситуацию, при которой сессия определила ситуацию, при которой мы установили твердую связь министра внутренних дел прежнего правительства господина Захарченко с никим господином с господином который есть руководитель медиа, медиакомпании или медиаполдинга «Контакт», который, по сути, осуществлял всю связь и всю координацию действий титушек, соответствующих банк, которые ассистировали к э, органам внутренних дел в репрессивных действиях против, э, против протестующих, мирно протестующих в то время. Господин Зубрицкий осуществлял координацию действий всех групп, э, начиная от Антимайдана, заканчивая э, теми группами. Э, Бандитов и тетушек, которые действовали в районе Михайловской площади, в районе Борисского парка, в районе Крепостного переулка 18, 19, 20 числа, самые острые моменты и во всех ситуациях, когда речь шла о прокрасании предыдущие два месяца. Именно через этого человека происходила координация всех вопросов, связанных с выдачей денег, распределением усилий, ключевые целеуказания в отношении того привлечь э, внимание, кто заслуживает регрессивных действий, в том числе активистов. Здесь имеет смысл остановиться в первую очередь на деле, на системе дел по выправданию людей. Вот этот, вот эта часть блок схемы. Здесь у нас ключевым исполнителем, который выступает, выступает господин Чедотоев, известный в публике как... Э, Короче, табака и спирта. Это так называемый руководитель программы семьи по левой водке, по табаку. Это предмет отдельный большой крупный экономический актер, который находился под патронатом непосредственно министра Захарченко и Виктора Януковича. Но в данном случае Чеботарёв, кроме этого всего прочего, еще использовался как один из исполнителей, координаторов специальных проектов по защите преступного режима. Он фигурирует у нас здесь, он фигурирует у нас во втором деле по убийству Еревья, а я потом скажу чуть позже. Господин Чеботарёв, взаимодействуя с группой, состав которой полностью нам понятен, это 10 человек осуществлял регулярные э, избиения активистов э, Майдана, Евромайдана, э, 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 осуществляли они кражу людей, похищение людей, непосредственно инспирируя готовые, как это было в случае с э, Емелем Луценко и э, Юрием Гербицким. И таких эпизодов э, мы имеем несколько, э, более десятка, когда нам известно, что происходило. Это что в плотной завязке и плотной координации, в том числе сотрудниками милиции.